плавает что-нибудь. Ух ты, блядь. Чуть нахуй не утонул. Короче, там ничего не видно. Хотел вам показать, что он просто сдох. Так что приехали на такой водоемчик. Вон, карась валяется дохлый. Видно, не видно вам. Так что так караси валяются уже дохлые. Надо срочно их ловить. Сейчас, может, карпика какого попробуем вытянуть. Так что приехали на сутки. Видос будет интересный. Не переключайтесь, ставьте лайки, подписывайтесь, жмите колокольчик, чтобы не пропустить наше видео. Смотрите, караси. Вот дохлый. Вон. Тут что-то много дохлого карася валяется. Сейчас будем идти, может, какого карпа увидим. Карп, наверное. О, видите, камыши шатаются. Карп там бегает. Ну не бегает, плавает, прячется от жары. Так, всем привет! Привет! Всем привет, тут замешиваем корм. Приехали Покажи, какой корм мы купили. Не корм. Ну что, мы сказали, куда приехали? Приехали на Платное озеро. Вот такое вот. Артур замешивает корм. Купили такой вот фабик. Карп карась, тутти-фрути. И вторую сейчас вам покажу. Вторая тоже карп карась, вобик дыня. Будем пробовать. Как, что там, как поклюет. Артур вот уже. Еще чуть-чуть сейчас добавим, пускай. Ну запах вообще просто перемешанный. Говорила, а вы говорите, что такое нету. Вот, нас только высадили. Вот наша беседочка такая получается. Сейчас будем разлаживать палатку потихоньку. Посмотрите, какая рыба. Ай, я еще буду показывать рыбу. Тут уже люди наловили себе, повытаскивали хорошую рыбку. А что ты тут мусорка? Поэтому, ну что, мы будем пока разлаживаться, пока сейчас все разложим. Сейчас палатку разберем, шмотки туда закинем. Там мусорка. Что ты? А, вон мусорка, который, ну, прикинь. А мы свою создали. Ну ладно, мы в один мешок завяжем, потом туда положим. Поэтому вот так вот. Смотрите, не переключайтесь. Жарит кебаб. Вы пока можете за это время подписаться, нажать колокольчик, да? И поставить, конечно же, лайк. Жир. Какой? Жирный. Жирный. Жирный? Жирный, как Глеб говорит. Жирный. Еще разочек. Ну вот и отлично. Красивый. Коля, давай перебросим. Ребята попросили. Так, ну что, мы разложились немножко. Артур уже поставил свои закидухи, да, или как они называются. Пока клёва нету. Походили мы с детьми по спиннингу троху так, ну, побаловать покидали. Да, Ничего. мужик словил на 5 килограмм щуку, но мы засняли, показали. Ну да. Показал, короче, палатку поставили тоже. Уже разложили тут. Все в палатке. Бомбически себе сделали. Что там, Светка, хотим сейчас сделать шашлык замариновать. А? Хотим шашлык замариновать. Витушка, что ты сделала мне? Витушка нарезала лука. Не взяли с собой, забыли большую кастрюлю. Ну, мы в пакете замаринуем. Как говорится, меньше посуды мыть надо. Сейчас замаринуем тут, чтобы стояло. Через часика-два сделаем шашлычок. Артур пока рыбу половит. Ну, а так что. Пока будем ловить, если что-то попадется. Где-то тогда. Артуру кто-то вон клюет. Что там? Это селедка мелкая, наверное. Ну, там вон. Это что? А, это закинули, кто сказать, ничего себе плёхается. А, ну я вижу, да. Кто-то, короче, за поплавок тягает. Да, Артур? А никто не хочет на крючок попадаться. Так что вот так вот. Ну а вы что? Ставьте лайкосик. Не переключайтесь, будем для вас дальше снимать видео. Показывать, что как есть. Виолетка сидит.
У меня отвалился ноготь. У кого что? А ей главное ногти, больше ничего. Да Ну нет, что, так я ж уже всё сделала. на, держи. Я показываю, я буду мариновать. Замаринуем, да? Короче, Замаринуем. а где ножик? А, ножик вот. Дай мне ножик. Так, дощечку мне надо освободить. Блин, стол мой. Кто я? Мы снимаем, пока не можем. Так, взяли с собой дощечку. Сейчас порежем лучок колечками. Так давай я порежу. Можем все быстро? Такими колечками. Промаринуем. Блин, просто я думала, мы если взяли пластмассовую корытку, то я думала в минералке сделать. Залить минералкой хотела. Но так как мне никто не помогал собираться, никого мозги не допетрили. Ну, бывает и такое. Вроде ж вот я ходила, тарелки нам взяла, а вот до этого что-то мозги не дошли. Так если пакеты не дырявые залит, то Ну, может, попробуем в пакете. Артур говорит, может, в пакете, так попробуем в Минералкой пакете. замариновать. Туда мягче шашлычок. Ну, вот такие вот. Ой, колечки. Я знаю, колечки я сделаю. Постоит где-то часик-два. Я думаю, что, ну, нормально и пожарим потом. Так, перекусить есть что? Цепил, конечно. Да, вот покажи. Смотрите. Снасть карповая. А, ну да, ты же не показал, на что ты ловишь. Кукуруза. Кукуруза вот купил. Течет. Кукуруза, мед с коноплей такая вот. Попробую. Может, что получится на нее вставить. Ну как, просто в тот раз, когда мы ловили, Офигенно клево. да, вообще, мы, конечно, были рады, что у нас. Ни у кого, кстати, это не клевало, а у нас вообще жестко. Ну, посмотрим в этот раз, что у нас получится. А может еще вот этого, Артур? Сладкая паприка можно в шашлычок? Да, да. Сладкую паприку еще добавлю. Может что-нибудь да получится, да, Виолет? Ух, Обязательно получится. да, перемешать, конечно. Сейчас, короче, я завяжу. Тише ты. Артурчик, он закидывается. Гранаты такие. Вот она. А, ушла. Эх, блин. Жесть. Виточка, Надо действительно за папиной тут. Надо рыбками. Папа. А, Ушла наша рыбка. Надо рыба срочно. Я бы только свою выключали. опять? Откусил меня. Откусил? Блять, надо что-то придумать. Он, блядь, крючков этих жрать будет. В ней уже 2 крючка. 2 крючка съела. Это оно и есть, наверное. Осторожно. Осторожно. Но яблоко твое хочет, а не осторожно. Итак, ребята. Короче, были поклевки. Доверили одну Глебу щуку. Лучше бы не доверяли. Словили. А он ее просто спокойно отпустил. Короче, она плавает. Перекусила леску и утекла. 2 раза. Потом у Артура была поклевка тоже. Тоже Вот, откусила. смотри, покажите. Откусила леску, короче. Смотрите, выловим таких мальков, одеваем такого Вот, ну. и закидываем на живца такого. На маленьких, короче, таких вот. И уже, блин, сколько штуки 3 сорвалось и 2 оборвало крючки. Ну, крючки. Это жесть. А
две поймали. Сейчас повесил плетеночку, уже не должно слинять. А, уже, блин, я только взяла сесть на стул, закрыла твой корм. Чтобы посидеть. Это тут стульчика. Блин, надо, Артур, на рыбу стульчики. Хоть один мне купить. Ну, короче, вот так вот. Потихо ловим. Артур сейчас будет перезакидываться. Что ты сидишь, что ли? А, не. Поклевок на закидухе вообще нету пока. Вообще, что-то слабовато чуть-чуть. Ну ладно, еще, как говорится, ночка вся впереди. Надеемся, что что-нибудь да будет. Мы не расстраиваемся. Ничего. Да, Артур? Ну все, а вы смотрите нас. Иди. Глеб, на, держи вот так. Пап. Туда. Да? Блять, так туришь нахуй. Все, вырубать, пап? Потянул щучечку вот. Пошли, Я папу мам. сняла. Все, Глеб выиграл. Пойдем, бери. Папа щучку вытянул. Видели? Вот так вот он. Ну, меленькую, конечно. Я сняла, как ты там тянул. Уже две щучки. Это за щука, блин. Тебе уже показали. Это пиздюлины такие, короче. Ну, они Но зато уже две на щучки. мальков ловим. Такие вот щучки. Конечно, Больше ничего не клюет, кроме этого. сегодня вообще, конечно, вообще ни у кого. Просто ни у кого. Смотрите, Карпа вообще нет. сколько тут удок. Вон, покажи, Закидал. что, какие карпы на берегу только лежат. Вот на берегу только, смотрите. Раз дыхлятина, два дыхлятина. Вообще много. Мы туда ходили, там дыхлятина. Следи за комбикормом. Такие вот. Отправлять меня за комбикормом. Вот наша вся рыба. Нашли. Вот так. Приехали, Ну, ладно, дров нету. Походили по сусекам, наскребли. Кто походил? Мы с папой. Вообще-то это я пошла и Ладно, попросила. Ну, Виолетта нашла у кого-то, тут поклянчила, дали троху. Уже вечер, поклевок нету. Только словили 2 щучки, 2 окунька. Наверное, щук 5 ушло, ну как щуки? Щурята такие, маленькие, по грамм 200. Ну 2 такие были более-менее по полкилограмма. Одну Глеб мимо садка кинул, и одна у меня сошла. То есть, ну что-то А я получается. окунька словила на удочку. Давай. Я сделаю просто еще по-другому. Все. Поджарим шашлычка. Ну, хотя бы пару штучек, чтобы уже на ночь шашлычка покушать. С мяском. Так. Вот. Ну, такая невоспитанная. Все, утюжка, наверное. Нет, я еще вот эти. Там только бумага. Очередная рыбалка, которая, блин, хочется вам заснять поклевок хороших. Вообще не получается. Ничего не клюет. Как камеру берешь с собой, как будто проклятие какое-то наступает. Что делать с этим, непонятно. Такая погода, штиль, ветра нету. И поклевок нету. Жесть. Сейчас будем шашлык жарить, больше ничего не остается. Хотели ухи сделать, уху уже делать точно не будем. Может, в следующий раз что-нибудь да будет. В этот раз ничего не получается. Ну сейчас еще у нас вся ночь впереди. И завтра до 12 дня будем стараться что-нибудь ловить. Блин, и хочется вам заснять хороших поклевок. А то мелочь ловим, мелочь неинтересна. есть. Так что Да. не переключайтесь, поставьте лайк, нажмите колокольчик, чтобы не пропустить наше видео. Всем удачи, смотрим дальше наше видео.
Там уже все пусто, какая рыба поведется. Крючки главное. Да, твоя корм надеюсь. Слышь, и корм, да, покажите, какой корм там. Зачем так много нацеплять? А тетка так не нацепляла. Она брала, засовывала просто в эту кормушечку. Что мне сделать? А давай я запульну. Ну я смогу, правда. Да. Ну это ж как спиннинг кидать. Может, надо подальше кидать? Таким образом закидывается, а рыба ничего не клюет. Может, подальше надо кидать? Не будем. Мы кто Каждому сколько по 2. будет? Ну, каждому по 2 сделаем. И все. Я думаю, хватит нам. Да? Да, хватит. Я думаю, что он уже замариновался. Так он уже стоял целый день. Ну, такой крупненький, конечно. Тут уже не каждому по 2. Тут уже каждому по 3. Нет, по 2 будут штуки. По 3. Вот. Сейчас раз и 2, 2, 2, 2. Вот 3, 3 и еще одну можно положить 3. Ну, у тебя 3 человека или 4? А, 4. Ну, если ты не будешь, то можешь не кушать. Скажите зрителю. Не клюет ничего, блин. Ну, ты такой наживку. Пойдем. Носки дяди. Мы Светочкой сейчас. Там лук выпал. Ну, лук это херня. Все, поставили Светочкой и будем ждать. Ну все. Он будет дымом. Теперь жарится. Все. Надеемся, что будет вкусно. Такая красота у нас получилась. Странно, даже не подгорел. Нормально укроп сделалось. Ну, думаем, да. Короче, все, ладно, вырубай. Никогда. Всем привет, доброе утро. Это наш уже следующий день. Ну что, ночью поклевок не было. Только щучки, да, Артур? И мальки, ну, как бы, так себе. Ляпа, короче, не рыбалка. Попили кофейку, ловлю мальков на щучку. Артур перезакидывается. Вот такую бомбежку им закидываем, покажи. А есть-то не хотят. Я думаю, есть и хотят. Ловить-то не хотят. Что-то, конечно, глуховато сегодня вообще. Не то, что ладно там у нас, у всех. Вообще клёва нет. Это странно, конечно. Даже мальки тоже жрать не хотят моего опарыша. Посмотрите. Объели. Уже с утра жарко. Надо сейчас переодевать шорты. Надо штаны снимать, уже жарко. Потому что пекло. Я его щуку тянула, и вся грязная. Чуть ли в воду не прыгала.
Щука-то 100 грамм. Вообще-то ты мне говорила в воду прыгать за ней. Помогать Артуру не хочет его никто ловить мальков. Приходится самой.